ручку. Ой, Пеппа, вылази быстренько из воды. Да я и так уже замерзла. Сейчас буду вылазить. Ой, холодно. Пойдемте домой. Ой, скорее побежали, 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 побежали. Все домой. Ой, как хорошо здесь, тепло. Да, возле камина тепло. Ой, как здорово. Да, здесь вообще-то хорошо. Давайте погреемся. Да, Пеппа, тебе нужно хорошенько греться. Хорошо. Я вот здесь рядом стану с камином, погреюсь. Да, Пеппа, грейся давай, а то заболеешь. И потом у тебя начнется воспаление легких. Ой, Маша, ну говори же ты. Маша, не пугай меня. Не надо, Маша, пугать Пеппу. Я не пугаю, я предупреждаю. Воспаление легких очень опасная болезнь. Можно даже умереть. Ой, не надо, Маша, так пугать меня. Мы сейчас согреемся возле горячего камина.